Мне наверняка подарят собаку. Тебе не подарят, что ты хочешь. Я хочу собаку. Ага. Думаешь, родители возьмут и подарят тебе ротвейлера? Я не хочу большого пса. Мне нужен пес, чтобы с ним играть. Маленький. И я назову его... Цербер зарычал низким, злобным, угрожающим рыком, что начинается в глубине твоей глотки и заканчивается в глотке чужой. Я назову его Бобик. Чем проще, тем лучше. И что? Пес возьмется из ниоткуда? Возможно.